Астрономы, похоже, обнаружили загадочную деталь в поведении темной материи. Они обнаружили небольшие плотные концентрации темной материи, которые изгибают и усиливают свет намного сильнее, чем ожидалось. Темная материя – загадочная невидимая субстанция, составляющая основную часть галактик. Считается, что темная материя связывает галактики во всей Вселенной. Материя и темная материя сосредоточена в массивных скоплениях галактик, гравитация которых усиливает и искривляет свет от удаленных фоновых объектов. Мы называем этот эффект гравитационным линзированием. Мы можем отобразить, где темная материя находится в скоплениях галактик, наблюдая, как свет изгибается. Гравитационное линзирование искажает внешний вид фоновых галактик, приобретая деформированные формы, а изображения линзирующих скоплений с удлиненными дугами заполняются размытыми изображениями удаленных фоновых галактик. Чем выше концентрация темной материи в скоплении галактик, тем более впечатляющим является его световая изгибающая способность. Более мелкие сгустки темной материи, связанные с отдельными галактиками в скоплении, создают больше искажений. В некотором смысле скопление галактик действует как большая линза, в которую встроено множество меньших линз. Но, как ни странно, астрономы обнаружили, что три скопления галактик, использованные в их исследовании, имели концентрацию темной материи, настолько массивны, что создаваемые ими эффекты линзирования в 10 раз сильнее, чем первоначально ожидалось. Четкие изображения Хаббла в сочетании с наблюдениями с очень большого телескопа в Чили помогли астрономам составить более точную карту темной материи. Это недавнее исследование может сигнализировать о пробеле в нашем нынешнем понимании природы темной материи и ее свойств. Оно показывает нам, что в реальной Вселенной явно отсутствует особенность, которую мы просто не улавливаем в нашей нынешней теоретической модели. С исследованиями, подобными этому, астрономы надеются понять интригующую природу темной материи, чтобы лучше понять секреты нашей загадочной Вселенной.